Всем привет, друзья! Вы находитесь на канале Наедине с природой 53. Я приобрел себе такую покупочку и решил с вами поделиться. Распакуем, посмотрим, что находится внутри. Я вам продемонстрирую, как это все включается, какие есть функции, настройки, как работают. Вы в реале услышите, как он работает, как воспроизводит голоса там гусиные, утиные. Ну, остановимся на одном каком-нибудь голосе, чтобы ролик был не очень долгий. Ну, собственно, пришла посылка Манок Hunter Help. Сейчас мы посмотрим, как он укомплектован. Так, сумка, чехол в комплекте. Так, собственно, динамик. Это для дальнего призыва, это для ближнего. Кабель для подключения внешнего питания аккумулятора. Вот сам динамик. Это вот так наворачивается. Приз можно поменять, если дальний призыв не надо, где-то ближний. Вот можно поставить этот рупор. Так. Инструкция. Все на русском. Это данная серия Манка. Есть возможность подключения к арсеналу. Новый сервис у них вышел на Hunter Help для скачивания мелодий, обновления прошивок. Вот здесь подробная инструкция. Так, ну вот сам Манок. Манок Master 3. Довольно-таки тяжелый. Дисплей уже больше, чем у предыдущих версий. Стоит датчик вот здесь. Это датчик уровня освещенности. Когда он стоит на автомате, он сам регулирует освещение. Давайте попробуем его включить. Загрузилось. Смотрим меню. Настройки. В настройках дисплей, язык. Есть возможность подключения пульта дистанционного управления. Вот сюда антенна прикручивается, но это в дальнейшем прикупим. Так, что тут еще у нас? Информация. Вот, информация. Смотрите. Версия Master, его серийный номер. Этот серийный номер нужен для подключения сервиса Арсенал, чтобы его там зарегистрировать, и дополнительно год гарантии будет. Так, версия устройства 3.25.4, последняя версия. Версия фонотеки это 5 7 серии, это расширенная версия. Так, дальше смотрим, что тут. Настройка воспроизведения, нормализация включена, установка есть, можно установить паузу. Также есть горячая кнопка. Это она для того, чтобы мы входим в нее, набиваем, какие нам нужны голоса, и она будет включаться одной кнопкой. Настройки воспроизведения мы рассмотрели. Дальше, что у нас? Своя папка есть. Здесь у нас своя папка. Это в этой модели для того, чтобы туда накидал голоса, какие тебе именно, чтобы не всю фонотеку листать, а конкретно были голоса, какие ты пользуешься на данном виде охоте. Там, если на утку, значит там чисто утка, только чтобы тебе не листать. Свою папку открыл и воспользуешься этими голосами. Так, что тут еще? Установка таймера есть. Можно установить таймер. Дата и время. Дата, время в этой модели отображается, и она вот в верхнем правом углу, где показывает заряд аккумулятора, показывает текущее время. Также можно установить таймер. Его устанавливаешь, и он конкретно в какой-то день сам включится, и то, что там какая мелодия стоит, будет ее воспроизводить. Так, дальше. Ну, в принципе, по настройкам все. Так, сам по себе он такой компактный. В нем присутствует microSD, карта памяти. Это с фонотека, где записаны голоса. Все, которые находятся в данной модели. Так, где-то у нас здесь нет ничего. Подключение динамиков и подключение внешнего питания. Это вот то, что в комплекте был
провод для подключения аккумулятора. Для подключения аккумулятора. Это вот здесь для внешнего питания. Так, ну что, сам по себе расцветка такая неброская. Здесь в таком выполнено как что-то. Ну, это, наверное, логотип Hunter Help. Есть как бы здесь все такое. Эта версия вот Master, да, он в такой расцветке. И версия Pro уже идет темно-зеленый. И стандарт, ну, у нее меньше функций, он такой, ну, менее такой напичканный этими всякими прибамбасами. Он тоже идет темно-зеленого цвета. Теперь можно попробовать включить. Вот мы выбираем папку гуси. Открываем белолобый галдеж. Этот пока рупор уберем в сторону. Попробуем подключить вот этот вот для дальнего призыва, как говорится. Так. Здесь мы расчехлим это дело. Белолобый. Так, вроде все работает. Идет шкала, на ней видно уровень громкости и длина файла, размер файла, продолжительность его. Можно листать. Белолобый призыв самка. Дальше. Громкость регулируется. Все, пауза. Ну и так дальше можно использовать. Здесь в нем присутствуют голоса уток, голоса курообразных тетерева, глухари, звериные голоса, есть звери, там лиса, волк, лось, медведь. Ну это как бы так, это для разнообразия. Основной акцент это на голоса для охоты на водоплавающую, я так понимаю. Это гусиные и утиные, то, что конкретно интересует меня. Так, в принципе, модель хорошая. У меня был опыт по использованию данной модели. И как бы он зарекомендовал себя с хорошей стороны. Практичный, влаги не боится. И все функции свои выполняет без нареканий. Кому интересно, пишите комментарии. Я поделюсь ссылкой, где приобретал данный манок. Продавец отзывался, переписывался со мной, отвечал на звонки телефонные, ну как бы общительный, все объяснил, все популярно, без всякого обмана. Заказывал я, пришло, как бы нареканий нет, так что кому интересно, пишите комментарии. Ну вот, собственно, мы сделали обзор, все рассказал, показал. Подписывайтесь на канал «Наедине с природой 53», ставьте лайки, дизлайки. Всем пока!